Всем привет, дорогие друзья! В этом ролике я хочу показать щадящий способ реболлинга процессора. Итак, начнем. Для начала мы используем обычную галогеновую лампу 20-ваттную в качестве нижнего подогрева. Для фиксации материнской платы телефона я использую обычный скотч. Можно использовать обычный скотч. Можно необычный скотч. Вопрос в том, чтобы плата не двигалась во время пайки и демонтажа процессора. Обычная галогеновая 20-ваттка нагревает материнскую плату примерно до 100 градусов, что мы сейчас и наблюдаем. То есть я заранее включил лампочку. Примерно для подогрева платы нужно времени минуты 3. Потом выставляем фен, у меня компрессорный Лукей 852, примерно на 330 градусов. Намазываем по периметру флюсом и начинаем плавными движениями разогревать место пайки. То есть мы используем прямой нагрев через процессор. Но так как у нас нижний подогрев, это щадящий режим. То есть плата разогретая, ее не поведет, дорожки не оторвет. Этот процессор приклеенный на компаунд. То есть подогрев нам поможет быстро снять с компаунда, что мы сейчас и наблюдали. Очень быстро все произошло, и практически весь компаунд остался на чипе процессора. Вот мы видим сейчас то, что осталось на материнской плате. Вероятно, был удар, то есть деформация платы, и какие-то контактные площадки поотрывались. То есть пятаки, их некоторые называют там серые кардиналы. Вот. То есть самого компаунда на материнской плате не осталось. Теперь мы внимательно в микроскоп исследуем или обследуем нашу плату при максимальном увеличении. Смотрим, что используемые пятаки у нас не оторвались. Наблюдаем внимательно. Следующее, что нам нужно сделать, соответственно, так как китайцы использовали бессвинец, скорее всего, некоторые используют метод залуживания сплавом розе. Но можно использовать и POS-61 для того, чтобы снизить температуру. Потом мы очистим все это оплеткой. Намазываем по жирному флюсиком. Я использую Flux Plus. Вот. Что происходит дальше? Дальше я на примере разных ютуберов решил попробовать сплав розе. То есть залуживаем контактные площадки сплавом розе. Заметьте, сейчас я не грею плату феном, то есть при комнатной температуре. Сплава розе вполне достаточно. Посмотрим в итоге, что произойдет. Плавными, уверенными движениями двигаем оплетку по пятачкам. Давить сильно не нужно.
Температура жала паяльника ориентировочно выставлена на станции 360 градусов. Смываем остатки флюса растворителем 646, так как купленным в автомагазине. Этот растворитель не оставляет жирных следов после того, как мы отмыли материнскую плату. Вот мы видим, растворитель высох, и практически там чистая плата. Сейчас обследуем с помощью микроскопа обрывы в проводниках и видим, что неиспользуемые пятаки, они пообрывались. Может быть, они оторвались раньше, во время деформации телефона самого. То есть произошел удар, трубка перестала включаться, может быть, перестал показывать дисплей, может быть, не работает USB. Переходим к очистке процессора от компаунда. Соответственно, сейчас у нас там бессвинец, и нам нужно залудить. Наносим флюс. Там сейчас как будто такие воронки остались. То есть не везде попадет припой при залуживании. Пытаюсь вам показать, что остался компаунд. Но этот компаунд прозрачный. Samsung его любит очень использовать. В телефонах LG тоже используется прозрачный компаунд. Это не такой компаунд, как в айфонах. То есть в айфонах более жесткий и очень трудно очищается. Для начала пытаемся залудить все, что там залудится. Мы видим очень много серых пятачков. Сейчас явно видно, что вот торчит кусок, где оторвался компаунд. Скорее всего, он не оторвался, это его так собрали на заводе. Начинаем. Паяльник у нас на 360 градусов. Медленными движениями начинаем проводить по процессору, и компаунд наш разрушается. Ну, очень неприятный запах этого компаунда. То есть процесс очистки, он должен быть не сильно быстрый, для того, чтобы ничего там не зацепилось, чтобы маска не пострадала. Не нужно сильно надавливать на сам процессор. Просто вводим по процессору, и компаунд отлетает ошметками такими. На самом деле ничего сложного. То есть сложнее сам демонтаж, чтобы не сбить детали, которые находятся рядом с процессором, так как не очень удобно его демонтировать с платы, чтобы не повредить саму материнскую плату. Вот мы видели сейчас оторванный пятак, красненьким блестел. В общем, трем
Но сильно не стараемся затирать, так можно и до самого кристалла протереть. Если у вас не стоит вытяжка, то иногда, конечно, и глаза режет от этого компаунда. Ну, если ваш сервисный центр находится где-то в проходимом помещении, запах этого компаунда довольно вонючий. Некоторые даже жалуются, что у вас там воняет или горит. Смахиваем остатки. И начинаем отмывать уже щеткой всю эту злобную фигню, на которую приклеили процессор китайцы. На самом деле компаунд там нужен в целях того, чтобы зимой конденсат не скапливался между выводами процессора. Но с другой стороны он усложняет процесс ремонта. Обычно во всех новых, в которых на бессвинце сидят процессоры, флешки и другие компоненты, если немножко было недогрето в процессе отпайки, появляются такие серые пятачки. На самом деле их не очень легко залудить, ну или не просто. То есть можно пробовать использовать паяльную пасту. Можно немножко подогреть градусов 100 феном сам процессор. То есть, когда мы снимали процессор на нижнем подогреве и уменьшили время воздействия температуры фена на сам процессор, то есть мы рассчитываем на то, что в самом процессоре, да, так как он собран внутри кристалл, к нему распаяна сама вот эта маленькая плата с выводами, мы рассчитываем на то, что практически не произойдет деградации внутренних элементов, так как мы меньше воздействуем по времени температурой. Вот. Есть, конечно, нормы пайки, которые на сайте производителя микросхем описаны, сколько секунд можно и какой температурой воздействовать для того, чтобы не произошла деградация самого устройства, то есть процессора, флеш-памяти. Получается, сам кристалл процессора отделен вот платой текстолитом, на котором разведены выводы процессора. То есть сам кристалл там меньше, примерно там в 6-8 раз. Ну, так же и как в десктопном процессоре, сам кристалл припаян еще к одной маленькой плате, на котором разведены выводы. Вот. Как видим, серые пятачки не очень желают поддаваться залуживанию. Наверное, будем использовать паяльную пасту. То есть возьмем обычную паяльную пасту. Пасты тоже бывают разные. То есть если самая дешевая паяльная паста, может быть там в ней размешан дешевый флюс. Она не очень желает при 300 градусах припаиваться. Вот. С первого раза, значит, не получилось залудить пятачки. Будем пробовать с помощью паяльной пасты. Втираем таким жирненьким слоем
как раз там, где впадинки, где у нас не залуженные выводы. Трем, в общем, размазываем паста с флюсом. Перед этим мы, соответственно, отмыли флюс, который уже под воздействием температуры превратился в желе. Ну и всегда мажем свежий флюс. Паста у нас с флюсом. Теперь я бы лучше, конечно, поднагрел немножко феном. А потом бы проводил уже паяльником. Паяльник я, соответственно, жало очистил сеточкой или губкой. Попытка номер, видимо, 3. То есть со второй попытки что-то не получилось. Бывает, даже и с третьего раза не получается залудить такие пятачки. Некоторые показывают на видосах, что они залуживают сплавом розе. Ну и даже сплав розе не всегда может затечь. Так как эти пятачки, которые вот не залуженные, в них создалась оксидная пленка, которая даже вот под действием флюса не сильно хочет. То есть она препятствует залуживанию. И все-таки у нас получилось залудить наши выводы процессора. То есть сейчас получается под микроскопом. Потом я вам покажу немножко дальше. То есть мы взяли трафарет МТ-6572. Вот. Приклеили его по краям. То есть положили на подложку картонную процессор, а трафарет наложили сверху и зафиксировали по краям трафарет малярным скотчем, чтобы он никуда не убегал. Вот. И самое интересное, что многие подписчики мои в комментариях писали, что почему ты не используешь пайку, то есть риболлинг через стекло. И вот сейчас я вам покажу, что как это через стекло отриболить. Так как трафареты очень тонюсенькие, если их неравномерно прогревать, соответственно, держа пинцетом по краям, они начинают в самой середине изгибаться. Получается, флюс вместе с пастой затекает под трафарет, и там получается каша. Мы покладем защитное стекло от мобильного телефона. На защитном стекле предварительно я отделил вторую часть, то есть там такая пленочка, ее нужно аккуратно нагреть и содрать. То есть чисто стекло осталось без клеевой основы. Ну, то есть защитное стекло состоит там как будто бы еще из двух частей. То есть между ними клей и снаружи клей, который приклеивается уже на наш телефон поверх дисплея. Вот эту всю беду, в общем, отдираем. Вот. Размазали аккуратненько нашу пасту. Теперь нужно взять стекло, положить вот где-то, вот сейчас я показываю, что да, вот сейчас мы берем стекло, кладем на наш уже трафарет
намазанный пастой, и удерживаем его пинцетом. Берем фен, 1/3 воздуха, 330 градусов, и постепенно начинаем плавными движениями начинаем равномерный нагрев. Я заметил, что стекло тоже может изгибаться. Вероятно, зависит от толщины защитного стекла. То есть по возможности я видел видео, что брали стекло самое толстое от телефона Nokia. Практически это было стекло. Может быть, это было стекло вместе с тачскрином, то есть там до полумиллиметра. А тут стекло, вероятно, 0,3 миллиметра. Поэтому при нагреве я заметил, что все равно оно маленько начало изгибаться. Поэтому можно пинцетом даже в серединке придавливать во время реболлинга. Так как трафарет у нас приклеен и никуда не сдвинется, ну вот я не двигал. С первого раза все получилось удачно. То есть видим, как появляются наши шарики из пасты. Вот видим, на пинцете что-то там образовалось. Видать, какие-то пасты попало, что-то в общем попало. Ну, еще немножко прогреем. То есть на видео не видно, что трафарет изгибается. Вот сейчас видно, что шарики как будто в глубине трафарета. На самом деле это очень тонкий трафарет. И им очень сложно паять без стекла. То есть изгиб у него, он вообще гуляет, как хочет, изгибается, как змея, в общем. Ну, надо сказать, что процессор в данном видео не самый большой. То есть это средний процессор по величине. То есть 6589, 6582 больше этого процессора в размере. Соответственно, если паять через стекло, я думаю, получится замечательно. Вот видно, как я приклеил малярным скотчем трафарет. Микроскоп это МБС 10. Сейчас возьмем и намажем немножко щеткой. Возьмем щетку и просто намажем растворителем. Для того, чтобы флюс, который прикипел к трафарету, не мешал его демонтировать. Иногда я использую бензин галоша или калоша для того, чтобы вытащить процессоры из трафарета. В частности, если перекатываю большие видеочипы ноутбуков, то в основном использую бензин. То есть нужно намазать немножко бензина и подождать. Флюс, если, допустим, при реболлинге видеочипа 559, он нормально так может прикипеть к трафарету. Поэтому бензин используем. Вот сейчас мы будем наблюдать, что
все шарики припаялись. Видно, что трафарет все равно не имеет соосности небольшой, может быть сдвинулся, поэтому есть вероятность, что шары стоят неровно, поэтому можно взять еще немного флюса и на 330 градусов малым потоком воздуха выровнять шары на самом процессоре. Ну, то есть пропаять еще раз, немножко погреть. Вот. Да, тут я использовал опять стекло, через которое паял, лампочку, значит, 20 Вт галогеновую. Намазываем, значит, флюсом. Процессор мазать не обязательно. Кто-то размазывает флюс пальцем. Иногда тоже пользуюсь. Размазываю пальцем. Но на видео говорят, не по фэншую пальцем размазывать. То есть процессор можно не мазать флюсом. Ну и сильно флюса много лучше не мазать, потому что он начнет кипеть и выдавливать шарики. То есть вот эти пузырьки кипения, они начнут шарики разгонять, то есть могут даже сбить. Ждем минуты 3 на лампочке, когда плата прогреется. Ставим поток воздуха. Ну, можно наполовину, я примерно 1/3 и на 330 градусов. То есть, если не использовать подогрев, то на 365 компрессорный лукей. То есть, все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Надеюсь, видео вам понравилось.